есть в осени первоначальный, короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный, и лучезарны вечера. Где мудрый серп гулял и падал колост, веришь, пусто все, простор везде, лишь паутины тонкие волосы блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, птиц не слышно более, но далеко еще до первых зимних бурь льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле. Федор Иванович Тютчев, 1857 год.